Покажи, что там впереди. Ты видел?
Видишь только с той стороны. Mitchell, where that air was? That may be knocked and thorny. Лети, Сюнин. Смотрись вокруг. Thank you.
Хватит, ты уже... Иди и толкайся. Ugh!
Come on.
Эту тварь! Thank you.
Открыли, Сюнин. Заперто с той стороны.
пошел! Как же мне с этим справиться? Была бы тут Роза, помогла бы. Тебе нужна помощь? Роза, ты ли это? Да, ты, доченька моя, глазам своим не верю. Ты немного ошибся. Как я хотел увидеть тебя вновь. Но мы с тобой встретились впервые. Роза, Роза, не шути так. Пусть глаза меня и подводят. Хорошо. Я так рада видеть тебя снова. Я счастлив, что ты снова со мной, Роза. Но я устал. Очень сильно устал. И уже нет сил все это таскать. Роза, ставь туда. Ты всегда была смекалиста. И другие туда поставь. Роза, какой сильной ты стала. На этом все. Иди сюда, Роза. Мы с тобой давно не говорили. Спасибо, Роза. Хочешь историю о том, как я ухаживал за твоей матерью? Давай. Ты ее всегда любила. Так. В юности послали меня служить одному лорду. Ходить за скотиной. И в первый день, когда я привел коров с полей, меня встретила доярка с лучезарной улыбкой. Мы понравились друг другу и отправились в кладовку, чтобы узнать друг друга получше. Спи спокойно. А дальше? Что? А, да. А, о чем я говорил? Да, мы с твоей матерью были в кладовке. Да. Лорд застал нас в самом разгаре. В ярости он занес топор над головой, а у меня под рукой даже ничего не было. Ну, а твоя мать была умна. «Господин», — сказала она, — «этот юнец принесет вам много молока». Лорд был охоч до молока и ответил: «Пусть несет, может, я буду милосерден». Мы оделись и побежали к загону.
Спешно подоили коров и вернулись с двумя ведрами. Лорд соизволил отпить глоток. Довольный вкусом, он приказал слуге поставить ведра в тень и сказал еще. «Конечно, господин», — ответила твоя мать. «И мы побежали. Но как?» — спросил я. «Молока ведь больше нет, и я...» Расскажи, что было дальше. Молока больше нет. Твоя мать поругала меня за трусость. И мы пробрались к ведрам в тени. Принесем их обратно, будто новые. И мы вернулись к лорду с тем же молоком. Он вновь был доволен и попросил еще. И мы вновь пробрались к ведрам. Вскоре у господина стало 10 ведер, как он думал. Он позволил нам жениться. Мы бросились к конюшням, украли лошадь и ускакали. И скоро родилась ты, милая дочка, любому на зависть. Мы назвали тебя в честь лучшей коровы. А, кольцо твоей матери. Она оставила его тебе. Вот. Спасибо, отец. Я буду всегда о ней помнить. Помнишь, Фидели? Он от тебя не отходил. Все. Sure.